Итак, вопрос к знатокам. Вот у нас полуоси. И получается, если вот так крутить, есть вот такой вот шум. И если вверх, сейчас покажу, вот так подбить, вот так, стучит где-то вон там где-то. Это в шлицах или где выработка. На полуоси или чаще там в ступице. В общем, или это норма, может смазку добавить. Вот, и с этой стороны то же самое. Вот я подбиваю, и вот такой стук. И вот где это? В ступице вот здесь или на шлицах. В общем, дайте совет.